ключей. Ключи у Саши, выкидной автоключ, автомобиль Шкода, сигнализация Magnum. Вот такая вот. Сам ключ, был изготовлен выкидной ключ, продублированный чип. То есть вот так выглядит теперь новый ключик. Кнопочка закрыть, кнопочка закрыть, кнопочка открыть, кнопочка открыть. И беззвучно это у нас багажник. Вот такой вот ключ. И вот эта вот сигнализация монтирована в этом выкидном ключе. Обращайтесь к изготовлению ключей. Ключи у Саши. Номера телефона видите на экране.